Искренне приветствую всех вас любовью Господа нашего Иисуса Христа от все еще и теперь, наверное, надолго полностью русскоязычного Крыма, но от имени тех, кто помнит, любит, желает добра Украине и украинцам в Крыму. 29 декабря, перед событиями Майдана, я как раз по приглашению в том числе лидера партии «Захистники Хвичизны» Кармазина ехал на лекцию в Обухов Киевской области. И <coughs> билетов не было, как, впрочем, и два дня назад. Я еле приехал из Крыма, еле выехал оттуда. До Мироновки доехал одним поездом, потом маршруткой ехал до Киева. И рядом в маршрутке я оказался с молодым парнем, крымским татарином. Разговорились, а куда едешь? Он говорит, на Майдан. Еду, люблю океан Эльзы. Хочу послушать, попеть вместе с ним. И открыл крышку своей спортивной сумки и показал мне два флага, которые он везет, чтобы развернуть на площади. Я не придавал раньше значения, а тут бросилось в глаза, что крымско-татарский флаг тоже голубой и с желтой тангой. И такой же украинский, я флага, его с собой, чтобы развернуть на Майдане. Еще никто не знал, какие события могут начаться. Это было 29 ноября. После лекции в Абухове, обратно возвращаясь, мы уже узнали, что началось на Майдане. Этот парень мне сказал, что по словам Мустафы Джемилева и Рифата Чубарова, крымские татары – единственные украинские националисты в Крыму. Я могу. В чем причина? Нам с вами предстоит об этом поразмышлять глубоко. В Крыму, правда, по последней переписи недавно проведенной России стало меньше украинцев. То ли застеснялись и не записали себя украинцами. Было до 20%, а теперь до 17% украинцев в Крыму. То ли часть действительно уехала. Крымских татар тоже стало чуть поменьше в по официальной переписи. То ли 7%, то ли 10%. Ну, вообще 175 национальностей в Крыму. И вот возникает проблема гражданской нации, а не только этноса, и не только конкретного представительства. Я вспоминаю свои юные годы, не буду вас утомлять подробными рассказами, но на весь Советский Союз было всего три духовных семинарии. И так я с места своего рождения Алтайского края, мама в Барнауле до сих пор живет, оказался в Одессе. В третьей семинарии Советского Союза, где можно было получить хоть какое-то духовное образование. Скажу вам, что первое впечатление от духовной семинарии. Это беседа со мной, преподавателя Конституции СССР, истории СССР и законодательства о религиозных культах, э, отставного военного. Он говорит, молодой человек, э, мы должны побеседовать о том с вами, что вы гражданин нашего государства. Одесса – портовый пограничный город. Сюда заплывают иногда иностранные корабли. Там бывают офицеры и матросы, которые могут вынашивать недоброжелательные замыслы против нашего государства. Вы, конечно же, патриот страны и должны будете понять, что если они придут в храм и будут беседовать с прихожанами и со священнослужителями, вот, и будут какие-то тревожные сигналы, то мы должны будем о них знать. И тогда вы проявите себя как патриот, и тогда по окончании, возможно, останетесь в Одессе служить. А если нет, то будете где-нибудь в хуторянстве, там, в каком-нибудь... Первое поручение, которое я вам предлагаю, это суметь никому не рассказать о нашей беседе. Мы же сами улыбаться, друзья дорогие, но это была тогдашняя реальность. Это был 1974 год. Я сказал, к сожалению, я не уверен, что смогу даже выполнить первое ваше поручение, потому что у нас в спальне первого курса 12 человек располагается, а я имею такой недостаток, что иногда во сне разговариваю. И на следующее утро я сам могу даже не знать и не помнить, но все эти 12 человек могут знать о нашем с вами разговоре, тем более, что он меня растревожил. Поэтому лучше вам поговорить с кем-то другим на эту тему. Как говорил дьякон Андрей Кураев в одном из своих интервью, вербовали каждого, а за вербовым был каждый второй. Прошло несколько месяцев, на первом курсе подошло Рождество. И мы с одним молодым человеком гагаузом по национальности, задумали исполнить несколько колядок рождественских. Но ректор семинарии Агафангел Савин, теперешний митрополит Московского патриархата, Одесский, не разрешил нам исполнить эти украинские колядки. Он быстро, правда, уехал. Вы знаете, там Впоследствии, если вы помните, кто-то, он стал депутатом Винницкой областной рады перед распадом Советского Союза. И как раз там на заседании разорвал украинский флаг, который сторонники Руха уже принесли первый раз к заседание областной рады, пытаясь народный Рух начать за демократизацию в жизни тогда. Почему я так издалека начал? Потому что природа человека обычная, Священное Писание рассматривает ее, ну, просто Дмитрий так условно назвал мою проповедь, и доклад, и выступление, что я, так сказать, пытаюсь подойти к этому. Священное Писание говорит, что мы, мы и свой дух и душу, и тело постарались в целости сохранить пришествие Господне, в послании к И поэтому тело, плоть – это, так сказать, особь, а даже не особь, да. И человек живет в этом аспекте потребностями. Особь живет потребностями и удовлетворения и только когда мы с вами начинаем глубоко размышлять, а я взял с собой книжечку, почему к харте Вильной Людыны я тоже имею некоторые отношения, потому что один из авторов ее, Евгений Сверстюк, написал предисловие к одной из моих книжечек, моих лекций и проповедей. Потому что он говорит, когда мне в Киеве сказали, что приезжий из Крыма а священник собирает тысячной аудитории, я, говорит, не поверил. Я пошел, чтобы переконаться. И, говорит, переконался. И здесь в предисловии он говорит, что надо работать, и именно так работать со слушателями, чтобы действительно продвигаться в духовном возвышении Украины. Я благодарен Гену Сверстяку. Он переводил на украинскую мову части моих лекций, публиковал в газете «Наша вера». Поэтому я с благодарностью вспоминаю то, что мы тогда с ним начинали обговаривать. Уже вынашивалась в том числе и хартия Вильные и Людины, и мы некоторые вопросы обсуждали с ним. Так вот, человек по природе, конечно же, как бы снизу особь, и он действительно движется потребностями. И их удовлетворение. Но когда он начинает их осмыслять, он начинает их раскладывать по полочкам, классифицировать. Еще древние греки разделили наши потребности на три категории. Первая категория ⁇ это естественные и необходимые. Конечно, необходимо дышать. Это естественно, и ни Бог, ни люди вас не осудят, если вы просто дышите, ну хотя бы не перегаром на соседей. И поэтому человек может безгрешно эту потребность удовлетворять. Вот. Но вторая категория потребностей, в отличие от этой первой естественных и необходимых, древними греками еще до христианства классифицировалась как естественные, но не необходимые. Сюда они относили даже сексуальную потребность. Какое-то время останется недовлетворенной, вообще-то ничего страшного с тобой не случится, не облезешь. А вот третья категория потребностей называлась и неестественные, и не необходимые. Это потребность удовлетворить свое тщеславие, повыпендриваться перед слушателями, что-то интересное рассказывать, лекцию прочитать или что-нибудь такое. И вот это вот тщеславие, ну, в одном из проявлений, считалось, что это может быть и неестественное, и не необходимое. Поэтому вот эта проблема природы человека, вы знаете, что и лучшие представители украинства об этом всегда размышляли, и Григорий Сковорода говорил, что если мы не найдем понимания вот своей природы и сродного для своей природы занятия и осуществления в жизни, мы никогда не можем быть счастливыми людьми, а значит и общество счастливого, состоящего из этих людей. Поэтому очень важно <coughs> о своей природе подумать, сродное призвание и поискать, и вот по каким-то причинам тогда я в 1974 году искал себе сродное занятие, и в этой семинарии я начал э, почему-то чаще, чем другие, ходить в библиотеку. А там работала такая вредненькая старая дева. Парахарьки э, у меня был очень трудный, не всегда подавала книжки, которые просили, заказывали. значит... Вот. Ну я помогал ей то уборку сделать, то пол помыть в библиотеке. Она меня иногда оставляла, там, пошла перекусить, а я там все копаюсь. Вот. И я вдруг от преподавателя и от студентов услышал, что ты ерундой занимаешься. Надо вот учиться там, в учебном храме, там, махать кадилом, кропить значит, и, там, упражняться, совершенствовать движения, рухи. А ты изучаешь методику преподавания в воскресной школе. Кто тебе разрешит в Советском Союзе преподавать? В какой воскресной школе? Их нету в природе. И даром тратишь время. Тебе это никогда не пригодится. Но я внутри чувствовал, что мне нужно заниматься именно этим. Господь так устроит, что когда-то это может пригодиться. Поэтому первое пожелание себе и вам – это Вникнуть в себя, как сказано в Новом Завете, вникая в себя и в учение, занимайся этим постоянно, этим, призывая себя и слушающих тебя. Прислушаться к голосу своей природы и остаться верным ощущению своего призвания. Прислушаться к голосу своей природы и остаться верным по возможности ощущению своего призвания. И вот когда человек удовлетворит свои базовые потребности, захочет как-то шагнуть вперед и вверх, он может вырасти из особи в индивида. Потому что человек, который свои потребности ощутил и понял, и поставил под контроль, он возвысился над собой и перерос из особи в индивида. Вы знаете, что природа, она такая, она может даже нам сейчас вот здесь в собрании сказать, что-то он долго рассуждает, и конференции уже долго идет, и может даже какой-нибудь, мы тут все взрослые люди, мочевой пузырь просигнализировать, что пора и перерыв сделать, и до туалета сходить. Но сверх природы у нас есть и разум, и дух, и он нам говорит, ты же почти интеллигентный человек, и можешь себя контролировать и в принципе способен досидеть до конца конференции, и что с тобой не случится опять же. Ты поставил под контроль свои законные потребности организма. И так, конечно, человек возвысился над состоянием просто особи, и через это он становится индивидом, индивидуальностью. Но индивиды движутся уже не потребностями, они движутся интересами. И если смысл содержания конференции и лекции интересно, хотя бы частично, можно подчинить тогда потребности организма этому интересу. И так человек вырастает до индивида и индивидуальности. Но вот чтобы с этого второго уровня, который движется интересами индивидуальными, групповыми, партийными интересами, это уже мы не будем углубляться, но интересами, а вот чтобы перерасти состояние индивида и стать личностью, многие же наивно думают, что уже личности. А может быть все еще особи, а может быть все еще индивиды. И вот тогда возникает вопрос, уточнить это понятие, как вырасти до личности. Так вот, конечно же, личности, они уже не только потребностями двигаются, и не только интересами, а вот высшими ценностями и идеалами. И вот это понятие ценностей на самом деле чрезвычайно важное, потому что только оно делает особь личностью на третьем уровне своего возрастания духовного. Митрополит Антоний Сурожский как-то в воспоминаниях сказал, «Однажды я вернулся из летнего лагеря, и отец мне сказал, что-то ты приехал какой-то другой, с тобой что-то случилось, что-то ну, в тебе какие-то изменения произошли. Я говорю, ну что там, гимназист, Что со мной могло случиться? Руки-ноги на месте, какой уехал, такой и приехал. И отец мне вдруг сказал, говорит, это не была бы самая страшная потеря, если бы ты потерял руку или ногу. Но если ты утратил честь и достоинство, тогда это катастрофа для личности. Это деградация личности. Поэтому, когда человек имеет понятие о чести, о достоинстве, о свободе, об их ценностях, он живет ценностями и движется ценностями. И тогда он может во имя высших ценностей и идеалов и пойти на войну и что-то утратить, и что-то пожертвовать. Оказывается. И вот так человек вырастает. Поэтому понятие. Вот, обучение, воспитание, гимназического или какого, на самом деле это такое высокое предназначение и понятие, это одно из первых названий, которое было у церкви школа, благочестия. Учиться этому надо, и учить этому надо. А я не буду больше вас э, много утомлять, я бы только хотел напомнить, что помимо вот, понятия природы и естественности, о которых думали, в том числе и Григорьевского рода. Конечно же, а какая особенность природы украинца? Вот в эмиграции Дмитро Чижевский, его европейцы спрашивали, потому что там всех нас путают, все бывшие граждане Советского Союза, там все рашены для них, и они мало отличали нас друг от друга. А потом начали интересоваться, а что это такое Украина, украинцы. И Дмитра Чижевского спросили. И он тогда в своих книгах по истории украинской философии и менталитета украинского, он попытался специфическую черту как-то найти и сформулировать. И он ее назвал, удачно или неудачно, он назвал ее кардиоцентризмом что украинцы, оказывается, и сентиментальные, и нечувствительные, вот иногда им не хватает рациональности, но есть сердечность, эмоциональность, и он попытался вот так... Среднестатистическая черта украинца — это кардиоцентризм. Обратите внимание, что и Памфил Юркевич, профессор Киевского университета, написал работу в 60-х годах 19 -го века. Сердце и его роль в познании... Согласно учениям Священных Писаний. То есть вот это сердце, кардио, оказывается э, довольно давно и многими отмечается как специфическая черта от славянства, в общем и украинства в частности. Может быть это и специфическая характерная черта, но слабая она или сильная. Может быть надо ее сбалансировать и э, пропорционально как-то соотнести с... Аспектом рациональности добавить может быть. И вот тогда мы, наверное, получим то, о чем нам э, сказал предыдущий папа Римский Бенедикт XVI. Да, мы хотим интегрироваться в Европу, но чтобы уточнить свою природу, и специфическую черту ментальности украинского характера надо еще понять, что такое европейскость, чтобы соотнести себя вот с тем, куда мы устремились. Он говорит, европейскость это, конечно же, не географическое понятие. Это понятие как раз духовно-культурное. И оно стоит на трех китах. Это понятие европейскости. И вот первый кит европейскости по Папе Римскому, Бенедикту XVI, это вера библейских пророков. И если ты способен верить, как библейский пророк, ты европеец. Потому что европейская цивилизация и духовная культура стоят вот на этих трех китах. И первый кит – это вера библейских пророков. А вот теперь представляете, какая высокая планка стоит перед теми, кто пытается интегрироваться в подлинную европейскость, так понимаемую, так высоко и глубоко понимаемую. От нас требуется проверить степень нашей веры, ее глубины, ее современности, ее высоты. Второй кит, на котором стоит европейская цивилизация, как духовная культура, это, оказывается, мышление диалектическое греческих философов. Если ты умеешь мыслить как Сократ и как Аристотель, по меньшей мере, вот тогда ты и европеец. Вот поэтому тот раздел, пятый там или какой, мышление да, в, в карте, но оно, конечно, требует от нас подумать, какого качества, какой структуры и какой способ функционирования нашего мышления. Если оно целостное, всеобъемлющее, вот и такое диалектическое, то есть гибкое, и очень э, не э, мертво-схоластическое, а живое, оказывается, тогда ты европеец. И третий гид после этого второго, на котором стоит европейская цивилизация, это римское право и порядок. Вы знаете, что и по сегодняшний день в высших учебных заведениях изучают римское право частное и гражданское, оказывается. И вы знаете, почему мы думаем, что это задание только перед нами? Построить правовое государство, обеспечить верховенство права. И, видимо, это действительно как раз то, чего не достает. Правильно структурированное, правильно функционирующее государство. Римское право и порядок. И вот эта вот упорядоченность и внутренняя и внешняя, организованность жизни, когда свободный человек знает свою ответственность, не только свои права, но и свои обязанности, и они сбалансированы, конечно же, создает для человека возможность и другим жить свободно и ответственно. Но завершая, может быть, вот это напоминание о природе, о специфичности нашего менталитета и характера, и, может быть, о перспективе, куда мы устремились, вот, что такое европейскость, цивилизованность, духовность. А я бы только хотел себе и вам пожелать, не забывайте, если есть у вас знакомые, друзья, звоните в Крым, пишите родственникам, поддерживайте связь, и если они говорят, может быть, на другом языке, и что-то понимают иначе, зайдите к ним, услышьте их тоже, помогите друг друга понять, и пусть крымчане тоже с вами общаются, и физически перемещаются, и письмами, и по телефону звонкать. Я понимаю, как это трудно, я вот не мог вовремя предупредить даже о своем приезде, потому что телефоны заработали только после моего выезда за пределы вот той географической трудностей стало больше, но лучшие представители христианства говорили: благословенные препятствия, потому что только преодолевая их, мы растем. Пусть Господь всем нам поможет в этом. И спасибо за внимание.